А сейчас в миру ходят э, такие слухи, что вот, будет повышение тарифов на проезд. Вот так будет или не будет? Переподщики обратились такой, э, с таким предложением повысить тариф до 3 гривен. До 3 гривен. На сегодняшний день проект решения э, размещен на сайте. Э, вот и все. А э, будет или не будет... И Хотя еще все экономические, э, экономические составляющие, э, я только что перечислил все, это и повышение топлива, и минимальной заработной платы э, мы просто обязаны уже пересматривать. За время, с за время уст, э, мы устанавливаем тариф 2.50 при цене на топливо, на газ, метан, основное топливо, вид топлива, которым пользуются наши перевозчики или 3, 3, 30, 3, 40 на сегодняшний день цена на метан э, цена на метан 655 а мы согласно методике обязаны пересматривать тариф если на 10 процентов повышается одна из остальных